Нальчик – столица автономной советской социалистической Кабардино-Балкарии. Нал на языке кабардинцев и балкарцев означает «подкова». Городу в подкове Кавказских гор чуть больше 170 лет. Когда-то крепость, военное поселение, затем слобода. Таким помнят свой город старожилы. Этим кинокадром почти 70 лет. Нальчик сегодня – один из культурных, научных и индустриальных центров Кавказа. Пройдут годы, прежде чем это место станет сердцем нашей столицы. Когда в 1936 году Кабардино-Балкарии вручался первый орден Ленина за трудовые подвиги, здесь был пустырь. Прошло 53 года. Площадь Владимира Ильича Ленина. Это 1956 год. Открытие памятника Владимиру Ильичу Ленину в Нальчике. Главная площадь республики. Главное и самое красивое.
мужество и стойкость, проявленные трудящимися города в годы Великой Отечественной войны, и за успехи, достигнутые в хозяйственном и культурном строительстве, Нальчик награжден орденом Отечественной войны первой степени. Как и положено каждой столице, Нальчик является культурным и научным центром автономной Кабардино-Балкарии. В Нальчике берут начало многочисленные туристские маршруты. Отсюда дороги ведут в Приэльбрусе, к Чегемским водопадам, на Голубые озера или, как сейчас, в долину Нарзанов. Назад на одном из заседаний Императорского общества охраны здравия был сделан доклад о будущих курортах Кавказа. Нальчик, Батуми, Сухуми, Сочи, Туапсе. Из всех этих мест предпочтение отдавалось Нальчику. Thank you.
1921 году на курорт Нальчик была отправлена для отдыха первая небольшая группа полноправных курортников. Сегодня курорт Нальчик входит в число самых популярных здравниц страны. Ведь 18 источников, уже открытых здесь, ежесуточно дают 12 миллионов литров минеральной воды. О многом можно рассказать, читая живую книгу о столице Кабардино-Балкарии. Но прощаясь со зрителями, мы обязательно хотим пригласить их на праздник города. Самый веселый праздник Нальчика. В нем собраны воедино и ум, и талант, и душа народа. Thank you.
Помните, Нальчик в переводе с кабардинского и балкарского языков означает «город в подкове гор». Судите сами, приносит ли эта подкова счастье.